Кавказская овчарка Тайсон с жалобами на кашель. Владельцы подозревают, что могло что-то застрять в горле. Сначала мы думали, пес не даст себя осмотреть, но потом выход был найден. Что мы видим? Кашель приступообразный и глубокий. Обязательно слушаем сердце и легкие для исключения нарушений. У Тайсона все в порядке. При осмотре ротоглотки и народных тел также мы не обнаружили. В совокупности всех данных поставлен диагноз инфекционный трахеобронхит, в народе его еще называют питомниковый или вольерный кашель. Чаще всего его вызывают вирусы парагриппа, герпеса, микоплазма или бортеделла бронхисептика. Кстати, от последней есть вакцина. Лечение занимает 7-10 дней, прогноз благоприятный.